Всем привет! Недавно купил гуся 1150-го. Возникла такая проблема. При трогании стук. Думал, мост. Разобрал всю подвеску. Мост целый. Кардан на шлицевые соединения все целы. Думал, заодно, коль мотик разобранный, надо посмотреть первичный вал коробки. Это их не болезнь. Ну и заодно сцепление. И оказывается, природа стука не в каком-то косяке, а в заводских больших зазорах в муфте переключения первой передачи. Это, в общем-то, сделано БМВшниками для более простого включения первой передачи. И вот он сам, тот самый люфт первой передачи в соединении. Поэтому у кого есть стук при трогании на первой передаче в районе маятника и коробки, это вот как раз первая передача. Большой заводской люфт в зацеплении. Всем спасибо.